Четвертая ярмарка, Зуля Ханум. Спасибо вам большое, что вы все четыре ярмарки были с нами. Наши красавицы, Кёнер всегда с нами. Я хочу вам сказать, что моему счастью сегодня нет предела, потому что мы начинали, вначале было 20 женщин, потом 50, 70. Сегодня более 100 женщин с нами, предпринимателей. И я хочу сказать, что столько же у нас остались, потому что не было места. Я уверена, что мы обязательно в следующий раз будем. Я хочу сказать, что очень-очень плодотворная работа сегодня проведена. Женщины все свои красоты представили. Ну, одна лучше другой. Моему действительно восхищению, восхищению нет предела. Я хочу сказать, что я всегда рядом с женщинами. Моя миссия – помогать женщинам. Наша миссия, нашего Изи нам благодаря – помогать женщинам-предпринимателям, чтобы они могли демонстрировать, чтобы они могли поднимать свой бизнес, демонстрировать свои красоты. Я хочу сказать, что азербайджанская женщина самая красивая, самая лучшая, самая умная. Ваш бренд? Илаха Форар. Давно ли вы занимаетесь вот этим? Именно этим около 6 лет. Ага, 6 лет. А где можно приобрести ваши изделия? У нас онлайн-продажа. Ага. Инстаграм. Через Инстаграм. Вообще такие ручные изделия большим спросом среди наших? Ну, вообще-то многим нравится. Ну, это бижутерия или гемишта тоже? Позолка. Позолото, изделия из керамики и позолото. А где вы производите это? Дома. А, дома. Да. И все это ручная работа, дизайн, да, тоже, да. Ваш, дизайн тоже ваш. Да. А как узнали вот об этом проекте из женского сообщества? Я как узнала? Да. Или они вам предложили? Первый раз, кажется, мы на ярмарке были, оттуда, да, познакомились, нет? На первой ярмарке? Да, да, первый раз, по-моему, да, где-то на ярмарке познакомились. А принимаете участие уже в четвертый раз или в первый? Нет, кажется, третий раз. Третий раз. Если не ошибаюсь, да. Понятно. Вот что можете сказать, вот участие вот в этом проекте что дает вам? Реклама. А вас еще больше стали? А тебе можно показать свои работы. То есть будете и дальше. Allah ömür versin, uzun, mənalı, ömrünüzün axırı kimi ibadətlərinizi edəsiniz və Allah Teala hər bir ibadətimizi qəbul etsin. Bugün də bayramdır, sabah da bayramdır. Biz həm bugün də qeyd edirik, sabah da qələbə bayramımızdır. Çünki Azərbaycanlar 600 min Azərbaycan oğulları bu müharibədə iştirak edib və 300 mini həlak olub, 300 mini isə qayıtmışdır. Və mən inanıram ki, hər bir ailədən bu müharibədə iştirak edib. Həm də digər bayramları təbrik edirəm və dua edirəm ki, Allah-u Teala
bizim milletimizi korusun, biz de olan içinde. Bu günlerde Firikam'a öz minnettarımı bildirim ki, beni lazımlı bilip bu sahneye davet edin. Ve bacım Rana Hanım'a, Necefzade'ye, büyük Necefzade neslin nümayenesine minnettarımı bildirim ki, benim sinif yoldaşım Rana Hanım bu gün beni davet edin. Sizlerle bir yerdeyim. Necə deyirlər, Allah bazar versin, Allah işlərimizi avan verəsin, qapımızı gözəl insanlar açsın və Allah dağla mədim azarlardan bizi uzaq verəsin. Hamınızı öpürəm, bağrıma basıram. Çox sağ olun, minnətdarım. Əhər bəy, vaxtilə deyirdilər ki, vaxtilə deyəndə bir 20 il öncə deyirdilər ki, xanımlar nədir, biznes nədir? Xanımlar yeri mətbəxtə otursun, sözün yaxşı mənasında bozbaşlarını pişirsin. Amma indi xanımlar bütün dünyaya sübut etdi ki, bəylərlə çiyin-çiyinə, çətin, ağır yükün altından da qalxa bilirlər. Siz bir bəy olaraq gəlin bir həqiqəti söyləyin. Biz xanımlar həm evi fırlada bilirik, işini, gücünü qaydaya qoya bilirik. Həm məktəbdə təhsil alan övladımızı nəzarətdə saxlaya bilirik. Bundan da əlavə işə gedib kürsümüzdə əyləşib öz biznesimizi qurmağı bacarırıq. Və siz beyler necə bu qədər işi birdən-birə bacara bilirsiniz yoxsa yox? Birincisi bunu indi siz tapmamışsınız. Ve bunu indi demirler. Bunu hələ təqribən 610-cu ildə Məhəmməd Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerim nəzli olanda yazılmışdı. Və Məhəmməd Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem hədislərində də var ki, xanım işləməlidir, çalışmalıdır. Əgər 20 il bundan qabaq kimsə deyir ki, işləməməli, o cahil insanlardır. Amma bir şey də var ki, qadın vacib deyil ki, qazansın. Qazanırsa özü üçün qazansın. Kişi xeylağı qazanmalıdır, 5 dövə soğuk və qadın da ondan həzz almalıdır ki, həyat yolda şəhər səhər gedir və evə ruzu bərəkət edir. Amma xanım üçün şərait təratma lazım. Bugün əgər Bəhram Bağırzadə bugün kitabları ilə əyləşib öz xırda biznesində məşğul olsa, Bəhram Bağırzadə xanımı, uşaq nevropatologu, bugün də iş günü çalışır və uşaqlarımızı müalicə edir. Və övladlarım da həmçinə memarlıqda oxuyan da var, həkimliyi oxuyan var və s. Ona görə çalışmaq lazımdır. Və Hazır Zeynaldı Tağib demişkən, əgər bir kişi savaddırsa, deməli elmdə bir kişi olacaq bu dünyada. Əgər onun xanımı elm alırsa, deməli bütün ailə savaddı olacaq. Ona görə xanımlar heç kimə qulaq asmıyor, Allahla olun, Allahın yazdığı, nəzil etdiyi kitabdan olun, işləyin, çalışın və ruzunuzu qazanın. Allah bol olsun. Təşəkkür edirik Bəhram bəyə, alqışlarımızla Bəhram bəyi öz kürsüsünü yola salaq və xanımlar, bugün siz də yaxınlaşıb Bəhram bəyin imzalarından da yararlana bilərsiniz. Ey hayat sen de gel. Ey hayat sen de gel.
Uşaqlar üçün toxum oyuncaqlar hazırlayıram. Burada fobiyanın və peylər çoxdur.
они, у меня вот здесь что видите, это все без дрожжевое. Видите, то же самое я делаю блинчики на заказ. Они с творогом есть, и с мясом есть. И много другого, чего я делаю. Вот у меня есть на сайте, могут зайти. В актуальных у меня все есть, то, что я готовлю. Разные я делаю чизкейки. Легкие они, тоже диетические. Ваша кухня именно с акцентом на диетическое? В основном на диетическое, но это тоже по желанию клиента, как заказчика. Заказчик может сказать, что я хочу чизкейк. Но там, например, присутствует обычная мука или сахарный песок будет. А есть, которые хотят сахар заменителем, и как бы я муку делаю, более облегченный вариант делаю, чтобы он был бы не очень такой тяжелый и более диетический. Вы еще делитесь своими рецептами на своей странице, да, в Инстаграм, да? Да, вот это моя страница, посмотрела. А сколько у вас сейчас фолловеров? 2300 где-то, вот так, да, не очень много. Но еще да, есть. Да, да. Недавно у меня открыта вообще страница, недавно где-то почти 2 года будет. А на заказ вот это изготовляете вы уже сколько времени? На заказ я где-то год готова. Да. И как-то я не готовила, я готовила для дома, для себя готовила, а потом как-то мне дочери подружки говорили, ты так вкусно готовишь, почему ты свои вкусняшки людям не выходишь? Да, а эти другие тоже попробуют это. Вот у меня конфеты, они диетические, боже, без сухофруктов, без всяких добавок, даже меда нету. Я съела сладость, дублируюсь с виником. То есть кто-то отказался от сладкого? Да, это я сама тоже. Я сама была почти полная и похудела на правильном питании на 25 килограмм. Ага. Да, и этот вес у меня уже года 4 держится, и наоборот у меня еще уходит, не возвращается ничего. А где вы берете эти рецепты? Сами придумываете? Вот хлеб у меня, например, я вам так же скажу, вот у меня хлеб с вяленными помидорами, здесь окропная мука, вяленые помидоры и оливки. Этот хлеб я придумала сама. И вы нигде рецепты нет. Хлеб, который я придумала сама. И вот этот хлеб с сухофруктами и орехами, он есть в моде. Но там они, знаете, как поверхностно как-то делают. А я люблю, когда всего много. Я не люблю там немножечко. Я люблю, когда все много, да, все будет аккуратно, вкусно. И как бы мои заказчики один раз, когда... Спасибо. And if somehow you knew that your love would be a sure one to lie to me and only babies. If you had my love, if you had my love, would you come for me? Это шампунь, это мыло, это
полотенце, приход за автомобилем, наборчики для детей, наборчики для бани, для всего, для ухода за квартирой, зубные пасты натуральные, лечки, которые можно вылечить, кстати, брать некоторые болезни без лекарств. Это у нас новая серия из того, что за границей уже, да, действует. Для них слово салфетка, на котором у нас пишется, у них непонятно. А грин файбер, И напитки чаи у нас, кстати, очень вкусные чаи у нас, коктейли. У нас есть лечебные чаи. И ухаживающие за домом шкафы, которые... Gözden elildi, bir gözü görmür. Bu bütün gördüğünüz bütün eserleri hamısını bir gözden çekiyor. Расскажи мне, пожалуйста, о вашем отце, о том, кто он, как его зовут. Расим Майлов. Где он участвовал? Demek Расим Майлов, o özü birinci oxuyub Əzimzade adına Rəssamlıq Akademiyasında bərpaçı memardır. Demək olar ki, Azərbaycanda tək-tük bərpaçı memar var. Onlardan biri də mənim atamdır. Düzdür, belə tanınan deyil, amma çoxdanın Rusiyada onun bir kitabı çıxmışdır. Və bu gördüyünüz, baxın, bu əsərlər Şuşa, Göfər, Məscidi,
bu Natura belə gedir. Bu cür içəri şəhər ən sevdiyi içəri şəhər olduğu üçün içəri şəhər rəsimlərinə üstünlük verir. Baxın biri burada, biri orada və bu hissə tam olaraq içəri şəhərə aiddir. Və bizim Şuşanın qələbəsi ilə bağlı olaraq Şuşanın qalasını çəkmişdir. Və Bakı gecələri bir gözlə görməsinə baxmayaraq o xırdalıqları necə işləyib, yəni baxa bilərsiniz. Bir gözü çox sağ, çox sağ. Bir gözü tamam görmür, o bir gözü də 50%. Yəni bu cür möhtəşəm şəkilləri, düz atam da deyə demirəm, möhtəşəm şəkilləri o bir gözü ilə çəkir. 50%? Aha.